Вот почему опасно чихать в себя. Отправь это видео тому, кто говорит, что нужно закрывать рот при чихании. Многие люди привыкли чихать тихо, закрывая нос и рот рукой. Однако оказалось, что такое чихание в себя опасно для человека. При чихании скорость потока воздуха может составлять 120 метров в секунду. А если закрыть рот и нос, слизь под давлением может попасть в слуховые трубы, тем самым навредить слуху.